Ребята, вот недавно снимала видео для вас. Прекрасные тюльпаны, дерево в цвету. А сегодня у нас вот такой снег, снегопад. И вот все цветочки в снегу. Так жалко их. Но я надеюсь, что, может быть, днем будет теплее, и они все-таки отойдут от этого снега. Вот тюльпанчики. Все в снегу, все замело снегом. И я прохожу и вот решила для вас снять ролик, показать. Дерево цветущее тоже все в снегу. Ну ничего, выглянет солнышко, все оттает, все будет хорошо. Я так надеюсь, ребята. Желаю вам всего самого доброго. Пусть в вашем доме всегда будет тепло, светло, уютно и радостно. Делайте добро, помогайте тем, кто нуждается. Сами верьте только в доброе, в лучшее, и оно обязательно придет к вам. Снег, видите, какой метет снег. Вот такая красивая клумба. Ее так замело снегом. Очень хочется тепла, чтобы тепло было и в наших сердцах, ребята, в наших домах. Тепло и добро, чтобы всегда было. Я это искренне вам желаю. Всем сердцем. Снег метет и метет. Но как-то стало немножко теплее, то прям днем было очень холодно. И вот вечером тоже я снимала, и как-то было прям, ребята, знаете, очень холодно. И телефон не могла даже держать в руках. Мне показалось даже, что небольшой мороз был. Но сейчас вот снег так даже гуще пошел. Но как-то теплее ощущается. И вот он уже как мокрый снег. Днем он такими холодными хлопьями летел, а сейчас он такой мягкий и уже мокрый. Я надеюсь, что будет теплее. Очень хочется тепла, потому что весну ждали, очень ждали. И прям мерзнуть совершенно не хочется. Ну, желаю вам всего самого доброго. До следующей встречи в новом ролике. С любовью к вам, ваша Лена.